В день общероссийского голосования в сквере 70 лет Магадану провели праздничный концерт. Несколько десятков жителей областного центра собрались на площади, чтобы посмотреть выступление. Авторские песни исполнили магаданские артисты. Кроме того, в рамках концерта каждый желающий мог поучаствовать в народном караоке. Крапива колется, поет соловушка над головой, и машет вербами моя околица, и пахнет клейнером с